То есть а у меня времени нет с ним бороться. Потому что там вот товарищ другого ну, он уже бежит. Вот. И он, конечно же, будет отпихивать меня ногами как можно больше. И там не факт, что он меня ударит, но, по крайней мере, затрудняет возможность подойти. И. Какие ситуации могут быть, что мы можем делать? То есть у меня есть два варианта добить его, либо делать какой-то прием. Сейчас мы будем говорить о приемах. Не будем сейчас вдаваться там особо подробности входа. Вот. Значит, смотрите. Вот здесь находится ахиресовое сухожилие. Ну, понятно, что если я в обуви, я могу просто Глупо найти возможность его ударить. Куда бы я его бил? Ну. Бил бы его в бедро носком, туфлем, либо вот сюда. Очень эффективно наступить его вот сюда. Вот на вот эту часть. Очень болезненно, и на этом, в принципе, можно закончить схватку, если вы могут. Вот, тем не менее, сейчас мы поработаем с вами один переворот короткий и несколько воздействий из него, интересных воздействий. Делать будем их осторожно, особенно если дети. Вот, вот здесь находится Акира Сукен. По-японски это по-русски будет Ахиллес сухожили. Значит, ну, ситуация, которую часто мы видим в книжках, очень красивая, но реальная жизнь. Тем не менее, как из этой ситуации, если все-таки где-то не дать здесь лесом, мы можем быть? Что можем делать? Первое. Мне нужно поставить его в безопасное для себя положение. То есть развернуть его. Это очень легко. Мне нужно просто использовать весь вес своего тела и выпрямиться. Я ничего не делаю рукой. Рука абсолютно расслаблена. Я просто правильно правильно по бедрам. Нет разницы, делаю я удар кулаком или это больно. Я его разворачиваю. Теперь смотрим. Метод первый. Если он мне не нравится, например, должен мне денег. я понимаю, что уже не отдаст. отдаст. Смотрим, что я делаю. Мне вообще не отдаст. Вообще... Что я делаю? Я правил колено. Наступаю сюда. Если нажать сильно, он идет. минимум, как минимум станет инвалидом. Почему? За соседный сустав и пояснично крестовое дело позвоночника. Очень аккуратно. За замедленный сустав и пояснично крестовое дело позвоночника. травмировать очень легко. Примерно вот так. Это достаточно, что здесь человек Если же я понимаю, что он деньги мне может быть все-таки отдаст тогда я перешагиваю и делаю воздействие на интересное сухожилие. Жду, пока он не скажет хорошо, тогда я все Тогда я не воздействую на пояснично крестовый отдел и на таз. Я работаю только на сухожилиях. Правильно. Потом я держу его, говорю товарищу номер счет его, проверяем правильность, он все нормально, могу его Да, еще Первое. Чуть-чуть согнуть ноги, выпрями спину. Встань. Абсолютно расслаблено. Второе. Воздействие на поясничное дело. Есть? Это травма позвоночника. Либо из этого же положения делаем шаг.